Всем привет! В этом заброшенном дворе живут 6 кошечек. Вот мы принесли им еду, но их не оказалось на месте, так как дождь сильный был и ветер. Видно, они где-то спрятались. Ну, мы им еду положили, как обычно. Все, они на это место приходят, кушают. Вообще сейчас очень плохая погода, сильный ветер, холодно. Но, слава богу, хоть нет уже морозов. Вот сюда тоже мы кладем еду. Сюда тоже подходит. Сюда уже немножко положили. И потом, опа, одна кошечка нас увидела. Она очень такая ласковая. Вот, попробовала. Потом в другом месте начала кушать. Ну, значит, и остальные подойдут. Всем пока.